И всем привет, ребят! Сегодня играю с моим младшим братом. Сразу младшим, нет старшим. Младший. Старший. Младший. Старший. Младший. Младший, я сказал. Старший. У меня больше дней, чем у тебя. А тебе сколько лет? 52. А мне, Мне 98. а мне 100. Нет, тебе 88. Мне плевать на тебя. Я 99 дней прожил. Как вот. Э, Мы с тобой точно... Мы с этим челиком точно проживем, потому что он 100% ливнет. Говорю же, он сейчас ливнет. давай быстрее. А то всё- Это, мне кажется, не про нуб. Это нуб, который играл с этими, с про. Помогайте кто-нибудь, аудио умеет играть. Ты у меня достал со своими бандажами. Все, их отбираю. Не, нафиг не нужен. Я динамит взорваю. My name is I can jump, I can sing. Speed. Если я сейчас нахожу веду сундук, я убиваю вас всех. Так, я залез в джунгли. Я беру свой телефон и просто и наушники ломаю. Блин. Я ломаю свои наушники и телефон. Чё, Рыл нашел рубин? Нафиг мне рубиновый сундук попался. Вот чё брешешь? Ой, Ева, что мне попалось? Чё брешешь? Какой нафиг рубиновый сундук? Канистра. Спасибо. Это я забираю все дерево. Я его вметал. Ты что забагался? У меня сеть, значит, пропала. Это, если что, бандаж есть. Бандаж есть? Есть. Журнальчик есть? No. У тебя кончился. Да у меня там алкоголя много. В смысле? Я же обновляла этот фигов Roblox. Что, вышел? Да вылетела. Ладно. Ема, 3 кроличьи лапы тут. You run. Вот run. Блин, ну, 3 кроличьи лапы. Поздравляю. Подравняю карту. Я слил вдвоем. Иди на... Даже есть. На меня напала толпа волков, и я их всех расшибаю. My name is Mommy. О, мне выпала эта граната тупая. Волк, лови хаешку. Я нашел дрону, блин. Это сделать костер, а ключи? Что это НЛО? Я джунгли нашел, но они прогрузились. Ура, теперь прогрузились. Вау, пойдем в джунгли. Я не хочу. Блин, я чуть в эту черную жижу не упал. А, это болото, оказывается. Прикинь? Прикину. Это болото, да, засасывает тебя эти да снова это бандаж и бомбочка. Сколько вы их задувать? Все. Давайте. Я мешок беру сейчас. Ема, на меня кабан напал. Кабан на меня напал. Давай же, день За мной наступает. бежит! Чел кабанчиком за мной бежит. Не скажите, что еще? В общем, какой-то баг произошел. Олень бежал, а этот день так и не наступил. Хватит эту трогать, а бомбу. Хватит всем трогать. Когда день будет?
Все, вот тебе деньги осталось. Надо было сразу идти. Берем хороший мешок. Идем в джунгли. Ах, что будем искать там? Вещички. Мне бы шкурку волка. Шкурочку. Шкурку. Курку волка. Какой у нас костер? Четверостишие? Не знаю даже, не знаю. Наверное, да. Потому что я количество нашел. Попробуем убить зайца с одного. Что это? Я сдох? Не. Третья булочка. Так, баг произошел, но у нас нет тут никакого. Надеюсь, топорик. Называется пожар или еду? Ты в джунглях? Не. Ой, да не так уж я иду собиралась. Угу, недолго. Сим, в джунглях хорошо. Срочная новость. Какой-то дебил поспорил на 50 рублей. И эти 50 рублей у этого дебила пропали. Он поспорил на то, что Я не смогу обосрать весь класс. Он проспорился, я смог. Ой, я ребеночка нащур. Главное к нему не спрыгнуть. Не, спрыгивать не буду. А то это опасно. Какой ребенок? Первый какой еще? Ну, третий, моя. Мы сейчас четвертый костер апнем. До 5-го? И четвертую. Потому что я сейчас такие лутаю. 3 угля и 2 канистры. Так. Пока вот там бездельем занимались, Чё? я отдельным занимался. И что ты сделал? Я ничего не сделал. Да я. О, канистры. О, как? Забираем. Ладно, я пошел в джунгли ловить рыбу. Вообще, что ли, рыбу ловить там? Джокер. У меня и все, у меня все есть. Ну, скоропнем костерочек. До какого уровня? Для 5-го. Ладно, где тут чел? Так, один чел на этом. А какой-то из нас, кто-то из нас этот в джунглях, да? Да, нет. Я в джунглях. Наконец-то это утро, а то я ничего не вижу. Хоть у меня есть фонарик. Есть!
Валидор! Самое хорошее обновление. Я обоссался от этого звука. Это легендарный звук. Это что значит? Броня и коса. Ты нашел? Я на поисках карнавала. Тук-тук-тук-тук. Что мне выпадет из этого сундучка? Бандажик. Вес офигеть. 6 бандажей. И 100% одна птичка. Да. Как ты догадаешься? Это бестолковый карнавала. Мне интересно, что мне здесь выпадет? Где? В джунглях? О, сразу копье. Где? О, Вот. О. О как? О как? А как? Ой, блин. Ой, блин. Мне сейчас пипец. Ты Иди где? Ты что там делал? я на поисках карнавала. Я где сдох? Вот альфа карта. Одного загу. Ты смотришь, сколько мы сам офигеешь, какой у меня лут. Ты еще скажи, то, что у тебя там есть эта нефтяная бочка. Прикинь, я дал ее выпила. Да идите ко мне кто-нибудь побыстрее. Я к тебе иду. Что ты деревья обходишь? Ты хочешь, чтобы я сдох? Кто быстрее, тот молодец. Куда у вас уже копьёшки? Ты эту бошку забрал, блин, у скелет? Вместе с челиком тут освобождаем этого ребенка. Бестолково. То есть еще какого толкового. В общем, мы с челиком освободили этого глупого ребенка. А я уже Знаешь, что он нафиг сделал? Что? Ливнул? Да не ливнул, а ключик туда просрал. Не в курсе, что карнавал в городе проходит. Кто-нибудь видел карнавал в городе? Говорили, что он проходит. Ну и прошел. Ну и где же этот карнавал? Ё-моё, такая хорошая игра. Я сам не хочу в нее играть. Вот тот челик попал на видос. Ему очень повезло. Вот тебе повезло с этим. Ты положил этот в костер? Ты положил в костер этот? Свои канистры? Нет. Может, ты пойдешь, что мне кажется, сейчас на П пойдет. Домой! Вали уже. Конец долбанный револьвер мне выпал. День? Да, день. Сейчас у меня будет просто. Я все свои богданчики потратил. Конечно, не все. Ну, какие-то потратил. У меня бегут богданчики эти твои.
Отвалите, Я засранец. нашел золотой сундук. Поставь сюда Мне этот. выпадает винтовка, которая мне очень нужна. Сегодня нам годится эта винтовочка. А что сразу моя винтовочка годится? Вау. Короче, сколько там это есть процентов в костре? 6 патронов на винтовочке. Сойдет. Если сейчас будет 5 уровень, я буду какать. Ну да, он будет. Хотя не будет. Что и требовалось доказать. 96%. Вильнур, у тебя есть лут? У меня есть уголек. Давай, тащи уголек хотя бы. Теперь 98. Давай рубить деревья. Иди сюда. Сейчас, может, мне тут этот упадет. Канистра. Ура! И топорик, когда не нужен. Какой подлости. Вы это видели карнавал? М-м. А я о том же. Закон подлости просто. Так, мне нужно пожрать. Вот, начался. Ну, 7 день. Ура, гигантский мешок. Так, я хочу освободить этот крепость. А чем? Просто не знаю зачем, но хочется. Ты просто пушка, малышки, безделушки, не попал в ловушку. Малышки, безделушки, гори. Они к нам так и так сами в гости сегодня придут. Забираю стейк от кабана и бегу на базу. Где это карнавал? Я не вижу его вообще нигде. А чё я один сражаюсь? Так надо. Ну, бандажик. Богдан. Моя фирменная пусточка меня спасла от моей же смерти. Теперь 2 бандажа и 1 пушка. О, нефтяная бошка. Давай быстрее на базу. Можешь еды пожиже принести? Не, еда нет, так что ищи сам. Что этот шум кончился? Закон подлости. Мне иногда кажется, что... Пари-пам. Ну все, мои гранатки закончились. Где тут челик? Смотри по карте. Причем я крафтил? Для кого я карту крафтил? Схема защиты. Я в нашу новую локацию. А почему он начался, а не прошел? Говорил. Он 2 дня назад был. Ты ухуел? Кабаняк! Это непременно, что я сдох.
Еще одна схема защиты. Вот сейчас был бы хороший топор, был бы чистый просто. А я открываю сундуки. Я тоже открываю золотые сундуки. Может, в общем, где он там? Куда он залез? Ой. Что он там делает? Мать, ты зачем туда полез? Скажи, Да. пожалуйста. Ребенку? Чел, Я который... врач неподалеку. Ё-моё. Я сам еле-еле умираю. Отдохнувшись перед смертью, наслаждавшись Альнур, я этот карнавал нашел. Поздравляю, иди к нам. Почему? Что там у вас, а? Кабан! За что, кабан? Его похилил? Нет, я его забрал. Чем до базы? Чем добавили этих никчемных кабанов? Надо нам этих никчемных кабанов добыть. Эма 10 вместо 25. Ема, у нас костюм хлопнуть надо бы его прокачивать. 53. Надеюсь, мне выпадет бандаж. У меня их много, тащи на базу. У меня всегда это копье. Ну, полка, полка, полка. Так, схема защиты. Тут стратегия такая. Тут еще больше стратегий, чем в этом форсекине. Много стратегий, прям стратегия одна. Кабанёк, кабанёк, кабан. Кабанер. Подбеги сюда, пожалуйста. Я недалеко прям от базы. Он тут рядом со мной лежит. Осторожно, тут волк. На. Дима, ты мне мешаешь его возродить. Кинь ему бомбу. Идите сюда. Похиль себя бандажами. Дай мне ядовитое копье. Где вы его нашли? Сейчас. Я сам шел в джунгли, но вы все подохли. Дима, тут поляны большие. Дима, тут поляны большие. Дима, тут ляны большие. Выполняйте пока что там задание без меня, а я пойду за чем-нибудь прикольнее. Ядовитое копье.
Ура, ура. Валинок, сколько у тебя этих? Валинок. Чего? Вот этих вот голов. У меня 0, кажется, их. У меня Я две. Ё-моё, чё они тут спавнились так? У входа прямо они спавнились, и я чуть не сдох. И вдвоем прям на одного, нечестно. Ну, давайте, культистики, где там? Лезайте. Я не буду в рукопашку с вами драться. Блин, загорелись. Не понимаю. Нафига сюда полез? Их слишком много. Надо было с ними в руках. Надо было этот броню хоть какую-нибудь. Что там? Я все голову сделал. О, поздравляю. Аккуратно, тут могут эти быть. Кто? Кабани. Кабанчики. Осторожно, открой тут сундук. Лучше броня или что хочешь? Или когти? Есть! О, я как раз в этом. У тебя есть бандаж? Да. Нет. О, целых 2 тут этих валяются. Можешь хотя бы тут разобраться с этими пульками? Где ты вообще? Крепости. Или иди похиль того челька. Че? Ну, пипец. На 14 день. Надеюсь, добежишь до базы. Я же говорю. Давай снова. А? Не. Дайте for second. Не, не буду. Ну ладно. Как хочешь. Я иду посмотреть. Блин, ребята, у меня вообще нету скинов, пойду у челика. Может быть, попрошу. стенд? Бро, привет. Здорово, Не. братанчик, что случилось? А Я ты не можешь хочу. мне подарить какие-нибудь крутые скинчики или хотя бы голдишки немного дать? Да какие тебе скинчики, какие тебе голдишка? Ты вообще себя видел, попрошайка? Иди сам зарабатывай голду. Да ё-моё. Блин, братанчик, а можешь мне дать, пожалуйста, голдишки? А то я всю голдишечку свою потерял. Ну я помню, как ты меня не поддержал и не дал мне голдишку, не подарил скинчик. Ну я же добрый человек, поэтому давай 80 голдишки дам тебе, выставляй скинчик. Реально, дашь мне 80 голдишки? Да, бро, я же добрый человек. Ну все, братанчик, я высыл. Так, вижу, давай, покупаю. Все, купил. Спасибо большое, ты лучший. Ребят, а кто хочет со мной дружить, поставь... Мам, если что, я дома. Привет, привет, сынок. Здравствуйте. Это друг твой? Мам, да это мой одноклассник. Мы просто пришли в компьютер поиграть. Здрасте. Ну идите играть, а я пока чай поставлю. Ай, только хотел отдохнуть, а тут такой сюрприз сыночек преподнес. Холодильник-то пустой, из чего мне жрать-то готовить? Сейчас пока я поиграю, а потом ты сядешь. Ну ладно, играй. Ты думаешь, я тебя подпущу к своему компьютеру? Сынок, можно тебя на минутку? А ты пока поиграй. Да, я думал. Без меня только не играй, ладно? Я так и не понял, играть или нет. Интересно, о чем они вообще будут разговаривать? Что такое, мам? Ты зачем?
зачем его сюда приволок? Мне вас с отцом еще двоих оболтусов кормить. Предупреждать вообще-то надо. Мам, ну он не есть же пришел. Мы просто в компьютер играем. Интересно, а меня покормят чем-нибудь вкусненьким? Я, как обычно, нашел со школы. Блин. Чушпан, 5 рублей есть? На семечки не хватает. Здравствуйте. Да, конечно. Вот, держите. Нет. Все, Чушпан, иди гуляй. Что значит чушпан? Наверное, это типа я крутой. Прикольно. Пацаны, мне все! Они в этом городе люди. А что это они там делают? Здорово, чушпаны. Ты что, стрелку потерял? Тебе сюда нельзя. Так я пришиваться пришел. Я подготовился. Пришиваться, говоришь? Сейчас станешь с ним. Если выиграешь, то пришлем. А если нет, то пришивем. Ты чё кулаки мурать? Я знаю, как все решить с помощью одного пальца. А это как? Будем играть в компыт. Кто больше наберет очков, тот и победил. Ой, чушпаны. С вами даже неинтересно играть. Пойду лучше аниме посмотрю. Поставь лайк, если не чушпан. Мам, я сегодня 5 за контролем получил. Ты же не купишь машинку на пульте управления, как обещал? А, я купила уже, там на диване, коробка. Стендов, но за каждую смерть качество моей вебки будет улучшаться. Я не планирую сегодня палить свое лицо, поэтому буду стараться играть максимально аккуратно. Ставь лайк, если играешь в стендов. О, а здесь футболисты празднуют победу против последнего. У первого не получилось, и он почему-то ударил флажок. Ладно, а вот у второго все четенько. Прям как по маслу. Чего не скажешь о третьем. Ребят, если вы любите футбол, поставьте лайк. Посмотрим, сколько здесь футболистов соберется. Этот решил отдохнуть. Роналду, мой любимчик. У него всегда все получается. Кстати, ребят, напишите в комментариях, тяжело ли вот так вот... А вы знаете, что на планете существуют настолько жаркие места, что там иногда загораются пальмы, а местным жителям приходится их поливать водой? Но какое место самое жаркое на планете? На третьем месте по самой высокой температуре находится город Турфан в Китае. Там часто можно встретить такие машины со вздувшейся пленкой от жары. Салон тоже при таких экстремальных температурах начинает плавиться. А температура тут часто держится в районе 52 градусов. На втором месте находится долина смерти в США. Это то место, где есть камни, которые перемещаются сами по себе. Тут бывает настолько жарко, что обувь в буквальном смысле может расплавиться, пока вы идете по делам, а машины могут просто не доехать так, как у них расплавятся колеса. Температура тут поднимается до 57 градусов. Самым же жарким местом на планете является эта пустыня Дештелут в Иране. Местные власти пытались там прокладывать асфальт, но он просто таял от жары. А туристам рекомендуется полностью смазывать лицо солнцезащитным кремом, так как температура в этом местечке как в аду, и рекорд жары тут составлял 80 градусов. А вы знаете, что... 10 Б. Я не поняла, ты чего от вас так спиртяга несет? Это Селена, не каждую пятницу с вашей машины бензин сливает. Пока. Я походу не найду никого.